Ты час от часу высловливаешься про то, что происходит в Украине. Так, у тебя был конфликт с Минобороны Украины також. Сколько раз тобі пропонували идти в украинскую политику? Начиная с Донецка, ну, мне идти-то, конечно, никто не предлагал, но помогать — да. Угу. Предлагали, но я всегда отказывался. Почему? А потому что... А, один раз только в жизни, да, человек учится на своих же этих ошибках. Угу. Когда Кравчук и Кучма, да, у них был это самое заруба, да, mm -hmm. когда они э, были в выборе были, тогда Кравчук был первым президентом, а я вот тогда мы поддержали. Нас просили, а мы поддержали Кравчука, mm -hmm. а он дополнительно это самое отборы, проиграл. Uh -huh. А Кучма потом нам жизни не давал. <laughs> — Мысли все. <самом. laughs> — Да. Uh -huh. И поэтому после этого я сказал, все, чего бы там не было, теперь мы ни за кого. — Ты, особо-то, со всеми украинскими президентами? — Ну, со всеми — да. — Даже с Януковичем? — И с Юнаковичем тоже, да. — Кто, на твою думку, как людина, больше людянейший? — Мне кажется, среди них там адекватные, если так, то как человек, да, так, так. Юсенко. Я не беру сейчас ну, количество, качество президента, но как человека, мне кажется, Юсенко.